Слегка ветрено. Ой, а мы же вообще не туда пойдем. Да? О, да. Там вообще даже остановиться. Да, так дело в том, что когда пришел, он должен был пройти, а он внезапно... Нам же дует бедовин. Ну, в смысле, она спереди нас несет. Если была спереди, пошла на нас. Не сзади это было, это спереди. Ветер поменялся такой. Сначала шла туда, а потом на нас пошло. На первой волна.